Salamlar dostlar, sizi Moskvadan salamlayıram. Bilirəm ki, çoxu deyirlər ki, Zevs, niyə çoxdan iki video paylaşmışsa kanalda? Belə bir şey deyim dostlar sizə, 700 min abunə keçəndən sonra Azərbaycanda ümumiyyətlə video çəkmək mümkün deyil. Çünki gözümüz şahid olubuz ki, çəkirəm başıma besi bir iş gəlir. Yəni, elə şeylər var ki, orada eləmək olmaz. Onun üçün dostlar, bu cürə belə bir qərara gəldi ki, Zevs qardaşımız gəlib Moskvaya, yəni ki, partlayış bu günlərdə. Yeni bir konsept açan kanalda və məni tez-tez görəsiniz yəni. Görəsiniz ki, Zevs bir gündən bir video paylaşır. Çünki burada videodan başqa nə edeyim yəni? Başqa heç nə yoxdur. Hə, bir də açıqını çıxardım, çox çırılmıyor. Planımız budur. Bu günləri Moskvada bahalı maşını qız tutacaq. Bilirəm ki, yəni, indi evdəkilər də baxır. Yəni, onu demişdi dostlar, mən evli adamam, yəni özü də gördüyünüz kimi yəni barmağımdadır. Sadəcə olaraq sizi əyləndirmək üçün belə bir konseptə qərar verdim. Düzdür, bu çətin bir qərar idi yəni. Belə deyim də sizə qısa konkret. Zevs qayıtdı. Bu səfər ucu qayıtdı. Onun üçün nə edirsiniz? Bu video like edirsiniz və kanalımıza abunə olursunuz. Əkrəmamızı görəsiniz, qardaşlar. Rus dilində bir dənə söz demişsə, Celoyo. Qardaş, bu tam-tamına hazırdır. Mən sizdən bir dənə xahişim olacaq həqiqətdən də. Yəni, yarım milyona kimi Azərbaycanda gəldik, düzdür. 700 minə kimi də Türkiyədə gəldik videolarla. Sizdən xahişim odur ki, yəni, Moskvada 1 milyon olaq da yəni. Sizdən artıq dərəcədə xahişirəm. Ona görə də çətin bir şey deyirək yəni. Saniyənin içində bir nəfər, hərə yəni ki, bir dəfə abunə ol düyməsinə bassa, məncə 1 milyon olacaq. Çünki bu video çox adam baxacaq məncə. Və qardaşımız indən belə maşın partladacaq, nə bilim ola. Mən nə olar, Allah ki, evizət partladaram, icazə versələr. Yəni, sizi inandırım ki, dostlar, yəni gələn kimi qardaşımız Moskvaya, yəni sizin üçün nədləri video çəksin deyə, yəni sıra özü maşın alıbdır. Bunu göstərim. Düz, yəni salondan götürməmişəm, amma yəni pis deyil də, təzə maşındır yəni. Sizdən olsa xahişim odur ki, bir də, deyəsiz ki, yaman çox xahiş edirsən. Sedon kanalı birisi də blok olunubdur. Yəni, daha doğrusu uğurlanıbdır. İbutonunda Sedon kanalı olacaq. Keçin, abunə olun, uşaq deyəni. O da həvəslənsin, o da istəyir Moskvaya köçə. Gəlib bura köçsə, mən də bir qardaşım dayaq olacaq, partladacaq. Öpürəm amvızı və get deyə. Və qısa konkret dostlar, qızla Tinder proqramında tanış olmuşam. Nə o görüb məni, nə də ki mən. Bu günləri özümü milyarder kimi aparıb, basıb bağlayacaq qıza. Baxım görəm belə, mənim kimi dəliyə nə qədər dözür. Сердце вода. Сейчас. Привет. Привет. Даяна. Руслан. Очень приятно. Нормально все? Да, все хорошо. А много ждала или нет? Да нет, он, наверное, минут 5 от силы. Чуть. Машалла. Что такое? Ничего. Красавица вообще. Спасибо. Очень красиво вообще. Спасибо большое. Ну, правда, я видел красивых. Угу. Ну, нормально так. Угу. Что, в Тиндере давно или как? Да нет, может, неделю-две. Так, от силы. А тебе сколько там? 18 указано в Тиндере? Да, 18. Паспорт рядом? Паспорта нет с собой. Ну, зачем? А зачем тебе мой паспорт? Чтобы убедиться, что тебе 18. Тебя Даяна, да, звали? Да, именно. Очки сними, я хочу посмотреть на твои глаза. Вот. Красивые или нет? Карие, да, красивые. Нормально. Ненормально, а отличные. Ну да, отличные. Что такая дерзкая вообще? Дерзкая. Ну, ты видишь, что я адекватный человек, то есть пацан, парень. Кстати, у меня с речью немного проблем, потому что я давно не разговариваю на русском. Mm. Но я с Азербайджана. Неплохо. Да. А кем работаешь? Ну, я бизнесмен. Mm-hmm. Да. То есть машина твоя, да, получается? Ну, конечно, моя. О чем? Ну, просто интересно стало. Понравился или нет? Да. Ну, мне, если честно, вот это 43-я или 44-я машина сейчас. У меня там значки, в общем, в пультах, то есть. Я утром вот просто решил покататься сегодня на AMG.
Знаешь, да, AMG? Конечно. Многие говорят, что это типа AMG и так далее, но это AMG, бля. AMG. А ты бизнесмен чего именно? Откуда чего у тебя прибыль? Ну, только между нами, да? Окей? Я вор. Вор чего? Как это вор чего? Ты что, не понимаешь, что такое вор? Вот. Вор в законе, понимаю. Типа. Не понимаю. Я один из них, то есть. Угу. Да. И проблемы, да, дома? Боишься? Нет. Не боюсь. Ну, в ящике с ним гаштарм идет. А у тебя в Москве квартира где ими? А? А где у тебя квартира в Москве-то? Бля, кстати, жвачка мне последняя была, извини. Я просто забыл. Да ничего страшного. Где квартира в Москве? Ну, Москва-Сити. Москва-Сити? Да. Если захочешь, там поедем туда. Что делать будем? Мы будем в прятки играть, у меня там 32 комнаты. Сколько комнат? 32 комнаты, да? Бля, просто мне смешно, извини. А, ничего, все окей. Я все понимаю. Хорошо. Что понимаешь? Что я пиздобол, типа, да? Да нет, все нормально. Пиздец. Ты что, не веришь, что я богат и так далее, да? Да верю, верю, все ок. Листва красивая. Ну, нормально, да. У нас есть такое место, называется Бинагады. Кто? Не кто, а что? Что? У нас есть такое место, типа, похожее. Называется Бинагады, Джансли, типа. Айна Султанов. Слышал про Нахцеван и Чусаси? Нет. Там, бля, охуенные ребята есть, бля, пиздец. Авторитет. А машина твоя, да, говоришь? Бля, ну заебал реально. Да, моя, я же сказал, что моя. Да нет, просто есть пацаны, которые постоянно понты крутят, а это на самом деле не их машина. А все родительская. Родительская? Угу. Я отца вот потерял. 9 лет. Соболезную. У тебя есть отца? Нет у меня отца. Очень есть. Видишь, мы похожи. Дай руку. Ну, Даяна, слушай. Ну. Я, если честно, вот еще могу сказать, что я скромничаю сейчас. Скромничаю. Это только начало, да? Да нет, ты что? Просто я скромничаю реально. Я реально богатый человек-то. Угу. Ты что, не заметил, что у меня роликсы? Роликсы? Да. Ну, не так, да? Угу. Знаешь, сколько стоит? За сколько купил? Ну, 20 тысяч долларов, да. Я не выебываюсь, я скромный человек. Просто ты не веришь, что я, типа, богатый. Никто просто так роликсы не даст никому. Ну, да. Да. Брови у меня немного толстые. Подправим. Не, подправить не надо, у нас в воровском законе, то есть, такого нельзя. Мы какие родились, такие же останемся до смерти. Я поняла, хорошо. Да, вот так. Очки тоже Ray-Ban, кстати. Я музыку включу, можно? Ну да, может, ты зашла, да? Да, да, да. Давай, посмотрим, у тебя какой вкус сейчас, да? Угу. Поставь там Узи Эрмехтсаадам. Кого? Я не знаю, давай поставь там любую музыку. Даяна, вот только честно вот ответь, пожалуйста. Угу. Зачем ты сразу вот в Тиндере ответила мне, то есть, а не другому парню? Ну, только честно, окей? Потому что мне интересно, вот. Я поняла. Да. Потому что мне нужен молодой человек, который сможет меня обеспечивать. А вопрос, ну, то есть ради денег, да? Ну, а что ты без денег можешь? Без денег ничего не купишь, ничего не сделаешь, нигде не отдохнешь, правильно? Выходит так, что ты ради денег сделаешь все, что угодно, да? Говорят,
Любые капризы за ваши деньги. Да, верно? Да. Любые капризы, то есть? Любые. На все 100%, да? На все 100%. Окей, тогда раздевайся. Раздеваться нет. Ну ты же говоришь, что любые капризы за твои деньги, вот, верно? Нет, раздеваться. Ну давай раздевайся, давай. Нет, раздеваться. 100 000 рублей. Нет. 200. Нет. Ну 300 хуй ты получишь. А на сколько согласна? Только честно вот. Только честно. Прям полностью голый быть? Ну, хотя бы там. Ты так голая, блин. Ну, да, полностью голый. Голый будешь. Типа миллион. Миллион? Да. А можно в тенге вот оплатить? Нет. Миллион тенге. И знаешь, кого знаешь за азербайджанцев, то есть? Эмина знаю, который бизнесмен. Какой Эмин? У нас много Эмин. Ну, которого еще Вегас. А Агларова говоришь? Да, да. Да он мой друг. Друг. Чем? Не да веришь, что ли? Не верю. Что думаешь, что я обманщик какой-то, да? Хочешь позвоню? Давай позвони. Да у меня сейчас телефон, подожди. Вот. Ну правда это Nokia. Ну ты знаешь, да, бизнесмены все Nokia вот пользуются, потому что раз-два звонок, блин. Ага. Реально позвонишь, что ли? Позвони. Да он спит по-любому в это время. Ну вот понятно. Че понятно, сейчас позвоню. Ну звони. Спорим, сейчас позвоню Эмину? Ну позвони. Окей. Давай. Ну ты, бля, пиздец. Не что? Веришь, ты думаешь, что я пиздобол, бля. Ну давай звони. Сейчас я не идти на галазаган, я сдирю меня, бля. Давай, давай. До утра. Ну чё? Сейчас, подожди. Не звонится, да? Да нет, просто мне смс пришло. Да, понятно всё. Чё понятно, подожди. На азербайджанском говоришь, чтобы не получается дозвониться, то есть он спит, походу. Никого ты не знаешь, в общем, хватит меня найдем. Бля, а сейчас, ну чё, давай музыку. Давай. Бля, ну ты чушка, бля. Пиздец, чушка. Я чушка. Да, чё за музыка, бля? Давай я тебе нормальную музыку просто, дай. Давай. Дай. На. Бля, чушка дала, врама дала. Дикий зам, бля. Напиши балабей. Напиши балабей. Балабей? Да, да. Не балабей, а балабей. Балабей. Давай. О! Знаешь, что такое читачар? Нет. Читачар это вот так вот, типа. Ставишь руку сюда. И вот так. Раз, два, раз, два. Ой, бля. Хочешь послушать? Реально вот. Че? Не любишь Моргенштерна, что ли? Обожаю. Реально обожаешь? Да. А я не люблю. Я люблю Cyber Swag. Thank you.
Напиши там. Не буду. Рузиджарцин, да, напиши. Нет. Можешь написать Рузиджарцин, да? А? Нет. Сейчас я тебе одну песню поставлю, сейчас поймешь. Да нет? Чё пиздец-то? Чё делаешь, а? Денишься, да? Да прохладно, замёрзло. А, это будем касса целая, да? Ясно. Смотри, знаешь его, Мяшады Баба? Мяни лузигар ичинде Ölürüm kafeste tenha. Niye yoktur ilahi? Ты заслуживаешь сегодня ужин со мной. Хорошо. И? Ага. Ах, скажи, дорогу рыбы не арсенал, да? Сейчас. Я сейчас. В общем, нормально. Ой, господи, какой это ужас, блядь. Познакомилась я тут с этим вот этим, блядь, полупридурком. Такую хуйню несет. Говорит, сейчас поужинаем. В итоге он, короче, пошел в магазин. Блядь, это пиздец. Просто. Я даже не представляю, что он мне сейчас оттуда принесет. Ну, блядь. О, наконец, блин. Сейчас, подержи это, пожалуйста. Это что? Ну, это теплая вода. А вот это? Это доширак. Но это не роллтон, понимаешь? Это дорогое. Это доширак. Это наш ужин? Ну, да. А что? Угу. Замат будем. Кушай доширак? Капам, блин, замат. Никто не мог ждать на тебя. Дверь мне открой, пожалуйста. Давай, давай. Чего несешь вообще? Дверь, говорю, открой. Да мы цивилизованные дверь, люди, блин. Дверь, говорю, открывай. Роллтон покушаем и все. Дверь открывай. Зачем дверь открыть-то? Дверь открывай, ты кушай роллтон, и я пошла домой. Давай. Это не роллтон, клянусь, это доширак, ты че? Открывай дверь. А ты хастись на нас, читься. Давай дверь открывай. А Пашу харабу бабу, на. Дверь открывай, говорю. Не открываю. Едем ужинать, давай. А сабна то хумба. Дверь открывай. Едем ужинать. Да я не пойду я с тобой ужинать, дверь открывай. Не-не-не. Давай. Открой, доширак. Дверь открой. Там лучше доширак открой. Дверь я открывай. Не открою дверь. Хватит. Роллтон. Дверь, сейчас я говорю, открой. Сейчас мне дверь открой. Что-то борзый. Дверь, что? Говорю, открой мне. Открой мне дверь, я пойду домой. Да хватит, я говорю. Я сейчас куплю себе. Помогите, поужин. Пожалуйста, мне дверь не открыл. Бегом не открывай дверь, я выйду. Дай мне 5 минут, я припаркуюсь. Нет. И открою. Сейчас мне дверь. Я припаркуюсь, открой. И открою. Окей? Хорошо. Окей. У тебя сейчас 2 минуты. Позвоню. Окей. Не, 5 минут, окей. 2 минуты. Подожди. Угу. Алло. Чула азыр, да, чула? Айып, да. Айога, бэм, мэлэ баш шубан салып, сэна. Полис сад шейдэзэ, кэцэзэм зибэлэ. Ты мне дверь открыть не хочешь? Я сейчас открою, подожди. Я ж сколько жду. Ну, я сейчас открою, честное слово, сейчас открою. Дай-дай-дай, тез вэр, да тез вэр, бит, салып. И чё это? Это тебе подарок. Опять прикалываешься, да? От нашего канала. Какого канала? Я пранк снял, реально.
Ну это как мило. Я заметила камеру в конце. И где камера? Заметила реально? Да. Только честно, в конце или там где? Нет, в конце. Газета пиздец. Слушай, я надеюсь, да. В жизни ты поадекватней. Я адекватный человек, реально. Я пиздел, что у меня там 43 машины, там 50 там яхт и так далее. Угу. Ну, если честно, да, у меня 3-4 машины есть. Угу. Так что я не пиздобол. Хорошо. Я не выебываюсь. Ну что, погуляем? Погуляем. Сегодня? Сейчас прямо. Пойдем.